поменял стойки, но меня при повороте задевает шум. Я сперва думал, что опорные подшипники, но дело не в этом. При повороте руля с двух сторон вот этот задевает. А все потому, что вот эта петля оказалась выше, чем на старой. Вот старая. И вот сколько тут разница. Сейчас получается 10 сантиметров до отверстия, а у этого 3 сантиметра. Поэтому вот эта тяга приподняла вот эту тягу, и она задевает об рулевое. Надо заказать подлиннее вот этот рычаг, ну, тягу, и нормально будет. Это, скорее всего, от Форда Маврика или Mazda Трибьюта. У меня Ford Escape американец. Сюда он не подходит. Ну, стойки хорошие, все. А вот эти родные вообще вон не держат ничего. Вообще. На пружинах только катался раньше. С 2008 года, наверное, не меняли ни разу. Так что, если здесь разница получается так 10 сантиметров, а здесь 3, значит на 7 сантиметров надо длиннее брать тягу. А это тяга на сколько у нас? 28. Да? Так вот где-то.